Выдать водительское удостоверение нелегально – не вопрос. Инспектору дежурной части областного главка полиции оказалось недостаточно оклада, и он решил подзаработать. Сговорившись с жительницей Мариуполя, он выступал посредником при оформлении водительских прав лицам, которым запрещено их получать. Сотрудники прокуратуры совместно с Управлением внутренней безопасности нацполиции поймали злоумышленника на горячем при получении взятки в 15,5 тысяч гривен. И на разе проводятся Слідчі розшукові дії для закріплення вказаного факту, розкриття їх всіх обставин. Слідство продовжується, і вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу стосовно цих двох осіб. Удалось нашим правоохранителям разоблачить и коллегу из Харькова. Оказалось, оперуполномоченный вымогал у жительницы Донечины 26 тысяч гривен за возвращение изъятого транспортного средства и документов на него. При получении взятки мужчину задержали сотрудники Донецкой прокуратуры и СБУ. Санкция предбачая покарание в позбавлення позбавления воли на срок от 5 до 10 лет з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до трьох років та конфіскацією майна. Максим Грабовський по матеріалам прес-служби прокуратури Донецької області. Інформаційна програма «Зеркало».